Кашель – это симптом заболевания, которое характеризуется выбросом воздуха из дыхательных путей путем спазма рефлекторной мускулатуры. Кашель бывает острый и хронический. Острый кашель характеризуется протяженностью до 2 недель, хронический кашель от 4 до 8 недель. Причины острого и хронического кашля достаточно различны. Они связаны как с заболеваниями органов дыхания, так и заболевания, не относящиеся к органам дыхания, и требуют специфической оценки и обследования у врачей-специалистов, таких как врача-терапевта либо врача-пульмонолога.